Продолжаю выпускать старые видео. Всем привет, в данном видео будет тестирование системы Granite. Только что я снял видео про сигнал 4.2, теперь Granite. Да, конечно. Ключ Touch Memory есть. Это для пожарной охраны. Табличка. Два извещателя. PD3.1M и DeepIS P21270. Если правильно, точно быть неправильно. Вот. Берем отвертку. И начинаем задымлять. Сработка пошла. Touch Memory замигал. И замигала табличка выход. Второй извещатель. Кстати, ВОС. А как ВОС загорелись, если... ну, все, я понял. Хотя это не этот. Хотя... ладно, молчу. Да, проволочку взять. Мне на кажется, наверное, нет под рукой проволоки. Какой-то. Хотя бы не помешало. Все. Сейчас будет пожар. Все, пожар. Вот светодиоды эти светятся. ВОС. Ну да, этот синим еще мигает, но я просто светодиод перепутал. Ну, ничего. Это так красный горит. Это самоделки. Просто резистор туда к светодиоду приделал и все. Ладно. Снимаем с охраны. Видимо, плохо корпус прижал. Либо там что-то с проводком. Так, давайте. Простите, что? Ты же вчера еще пожар выдавал. Ручник опять сломался у меня. Это вообще. Это плохо. Это плохо. Я только вчера его починил, что он выдавал нормально пожар, как раньше. А сейчас что-то опять. Ладно. Что уж, придется только внимание сделать. СПР 513-10. Ничего нет. Так, внимание, и продолжилось. Ну ладно. Ладно. Пусть так и будет. Ой, ручник сработан. Ну ладно, всем пока. Я не знаю, что из этого видео получилось, но ладно, все-таки. Конечно, заставка.